Добрый день, дорогие друзья! И, наконец, я вам показываю возле своего дома магнолию, которую я всегда показываю, которая с опозданием расцвела. Вот, и у нас, наконец, расцвела, уже даже листочки опадают на землю. Я специально ждала этот момент, чтобы показать, как красиво сочетаются нежно-зеленый оттенок молоденьких листиков на кустарниках и нежно-розовых цветов магнолии. Красота!